по подходящим. Я на канале бабушки. Я хочу вам рассказать мой стих. Сейчас. Раз, два, три. Развеселись, мой друг верный. Где твой смех и радость? Улыбка где твоя? Может, она спряталась? Поищи где-нибудь. Я помогу тебе. Забудь. Нет. Ты улыбнись поскорей. И все, и будут пляски заветные. И говорят, еще какие красивые, красивые пляски. Заведем поскорей. И друг мой веселей, вставай поскорей. Друг мой веселый, пойдем с тобой гулять, играть. И будем вместе танцевать. Везде пляски, игры, а ты что не улыбнешься? А ты что не улыбнешься? Так мы уже посидим тут день и ночь. Может быть, ты будешь со мной погуляешь, а то мне не хочется одному идти. Может быть, я с тобой побуду и пойдем пляски заветные крутить. И будет очень много красок. Ты развеселишься прямо сразу. Не успеешь с глазом моргнуть, а уже все как... Не успеешь глазом моргнуть, а все уже плясками завернуть. Замигнули глазки и будут сказки. Сколько читаем мы сказки. Сказки будут сказки всегда. Улыбнись-ка, мой друг. И будут эти краски смешаться друг и в друг. Краски белые и красные смешаем вместе между собой. И будет это карнавал наш, и будут танцевать порой. Все, я вот хотела вам весь этот стих рассказать. Ну ты сама придумала. Ну да. Сама. Ну ты поэтесса. Да. И еще я хочу один сказать. Что ты спишь, мой друг мой верный? Красоты, наверное, нет. Краски вместе мы смешаем и получим ответ. Вот это да. Ты прямо это поэтесса, действительно. Ну да. Ну. Только не можешь записывать это все ручкой, да? Да, драй. Тетрадку. Еще хочу такой. Да ладно, ты расскажи такой стих, который ты учила когда-то. А, про осень? Помнишь, расскажи. Ладно. Если на деревьях листья пожелтели, если в какой-то лёгкий птицы улетели, если небо хмуро, если дождик льется, это время года, осень зовется. Молодец. А еще какой-то стих. Вот Дима учила, ты выучила, помнишь? А, ветер, ты могуч, ты гоняешь, стей туч, ты волнуешь все и море, сюда веешь на просторы, не боишься никого, кроме Бога одного. А лякаешь мне в ответе, не видал ты где на свете, ты царица молодой, я жених ее простой. Отвечает ветер буйный, там за речкой тихо стройный, есть высокая гора, в ней глубокая нора. Той норе во тьме печальный гул качается хрусталь, вокруг столбов не видать ничьих следов. Да, а дальше... Вот, про маму хочу стих один. Ну, давай. Мама спит, она устала. Я играть не стала. Я в очка не завожу. Я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. А по маминой подушке ручка идется золотой. И сказала я учу, я тоже двигаться хочу. Я бы многого хотела. Слух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела и могла похохотать. Луч метнулся по стене, а потом скользнул ко мне и шепнул, а не будто по стене.
посиди и в тишине. Браво, молодец. Еще раз. И по зиму. И по куда? Так, спустя. За окошком снег идет. Значит, скоро Новый год. Дед Мороз уже в пути. Но как нам и будете? По заснеженным полям, по сугробам, по лесам. Браво. Я рыбка золотая. Я прибой сверкаю. Ты скорее меня поймай. Да желание загадай. Ух ты, тебя прорвало сегодня на стихи. Да. Молодец. Да, так, еще. Еще что помнишь? О, чужой. Елочка, тебя мы ждали. Много-много дней, ночей. Мы минуточки считали, чтоб увидеть поскорей. Браво. Ты молодец. Как невидимая рукой кто-то елку нарядил. И как Золушку из сказки в королеву превратил. За палки Новый год. Звери водят хоровод. Белки, зайцы, лисы, волки. И раскачут возле елки. И пойми. И так дальше. Какой же стих еще? Мама. Ой. Моя мама золотая. Я люблю тебя без края. С 8 марта поздравляю. Счастья я тебе желаю. Ну, бис, браво. Так, дальше. Ой, как... Может, хватит? Нет. Нет, еще? Да. Да. Дальше еще. Так, вспомни только. Ну, жги, давай уже. Так, вспомни. Так. Ну, песню спой какую-нибудь. Ой, нет. Тихий чистый ручеек. Много рыбок в нем живет. Рыбки плавают, ныряют. Пузырьки в воде пускают. Рыбка хвостиком виляет, грандиозно проплывает. По течению реки не страшны рыбаки. Так. Мы золотые рыбки. Мы гибкие, искристые и очень озорные. Так, что-то у меня телефон, Вика. Разряжайте. Ну, да все. Не пойму, то... Ну все, пока. Пока-пока. Да. Подписывайтесь на наш канал. Да-да-да. И ставьте лайки. Очень да. много лайков. Вы должны набрать 100 тысяч лайков. Ух ты. А ты это загнула. Да. Ну да. Ладно. И жмите на колокольчик. Не забудьте. О, ух ты. Ну ладно. Жмите. Так и передадим всем. Не забудьте. Всем. Да. Кто... Да? Да. Бараний рог с огнем? Да. Ладно. Здорово. Молодец.